Всем привет! Хочу поделиться своим опытом по поводу, как устранить стук подвески, а именно верхних опор амортизаторов. Так, здесь я сейчас только сделал. Стучали обе. Ходовка вся сделана, там сайлентблоки шаровые, все новое, стучать нечему, только опоры остаются. Здесь я подложил кусок резины, с коврика с обычного вырезал. Коврик, то, что под ногами в салон стелить. И зажал вот эту. Вот эту плотно вжал. Тисками, ну не тисками, специальными щипцами вжимал. Все, стук с этой стороны пропал. Уже неделю откатался, все нормально. Здесь с правой стороны то же самое сделал. Ну, только одну резинку. И вот эта вот скоба вообще легко одела. Все равно там еще зазор был. Сейчас подложил две резинки. Подожму. И надеюсь, тоже стук пропадет. Но повторюсь. С левой стороны помогло. Неделя полет нормальный.